Девочки, рассказываю вам про чудо лепешки от кашля. При длительном и тяжелом кашле хорошо помогают различные лепешки от кашля. Они известны с далеких времен, но прибегают к ним очень редко. Лепешка абсолютно безвредна и отлично лечит заболевания органов дыхания, даже у грудных детей. Существует несколько разновидностей медовых лепешек от кашля. Кстати, еще больше интересного про мои способы лечения ты можешь найти в моем телеграм-канале, ссылка в профиле. Рецепт: по 1 ложке меда и соли смешивается, равномерно наносится на бинт или тряпочку и прикладывается на ночь на грудь. Утром протирают грудь влажной салфеткой, как правило, остается только соль.